Значить, насправді, з моїх спостережень, просто насправді експлуатація цього американського полу, вона реальна на український фейс. Тобто, з деякими питаннями, але все-таки реально. Тут Радше теж насправді питання більш політичного характеру, тобто які, яке пало використовувати, російське чи альтернативне. Тому що тенденція, яка зараз відбувається в атомній енергетиці, насправді нагадує на те, що ми повністю будемо отримувати паливо російське, за виключенням того, що, наприклад, збірки в нас будуть для. Ну, тобто, Буду будуватися цей завод з ядерного палату. То коли вони побудують і на які асможемо будуть відправлятися, це теж питання, але це теж російські збірки, тобто це твел буде їх робити в нас в Україні. Тобто це фактична залежність знову ж таки від російського джерела. У нас відбувається. І питання з Вестінгхаусом а, насправді, як на мене, пролубівали. Тільки енергатом, а ще й регулятор, який повинен слідкувати насправді за тим, щоб був якийсь паритет. Тобто регулятор для того і створений. Це мається на увазі державна державна так державна інспекція з ядерного регулювання. Ось вона як називається Її очолює Олена Миколайчук. І фактично вона займалася лобіванням питанням там того, щоб. Насправді був Твел, well, а не Вестінхаус. І до речі, питання: чи буде наступному році Вестінхаус експлуатуватися на українській хаєс? Чи ні? І до речі, нещодавно теж була новина по вестінхаусу, що, начебто, начебто, це паливо теж не, не ну, тобто вони провели тестування, і начебто воно не підходить. Але це теж кажуть, що новина були яка віде? різниця на чую користь? З цього питання я не дивилася насправді, Коллеги, вот тут при звичайно, коли ми говоримо про питання енергії энергоносителей... Треба дивитися, що нашу аудиторію цікавить. Наскільки це рівно це за рахунок аудиторії буде? Все рівно за рахунок споживача. І звичайно, тут питання ціни і питання, мабуть, безпеки. Насправді да? тут ціна не, не дуже не вартісна, насправді, не тому що атомна енергетика. Ну так, да, вона до речі, зв'язку з цим теж дуже цікаво було б розслідування, як на «Енергоатом» може десятиліттями бути збитковим, коли. атомная энергетика во всем мире это надпробудковая вещь. А на вас. Это у вас это структура, когда ходите, Или вот это от ранее, обычно Ну, это у нас просто напоминает, это же старый наш анекдот, когда папа с сыном поехали на базар продавать мясо, и папа э, мясо, собственно говоря, рубит, а сын продает. И когда уже к обеду время подходит, сын поворачивается, папе говорит, папа, заканчивай рубить мясо, деньги закончились, сдачу давать нечего. То есть это, собственно говоря, как бы особенности, скорее всего. Хорошо, мы вернемся к теме, все-таки энергоатома я в перерыве попытаюсь уточнить, а сейчас о по позиционировании целевой аудитории, для которой готовится материал и факторы и темы, которые интересуют данную целевую аудиторию. Смотрите, вот те темы, которые приводила Ирина, то, что освещается в СМИ, на самом деле я бы разделил на три части. Сейчас мы об этом поговорим. С другой стороны, вы когда работаете, неважно на телевидении, на радио, в печатном или в интернет-сми, вы должны понимать для кого вы готовите этот материал, какая целевая аудитория вашего, ну я буду для удобства называть ее, издания, да? То есть смотрите, если ваша целевая аудитория это специалисты, то вот там большинство тем, которые давала Ирина, да, так как они заточены. Это темы, которые предназначены для специалистов, которые разбираются в этих темах. Потому что если бы вот этот перечень тем надо было переделать по-другому, по ну или заголовки этих тем, если бы это было предназначено для целевой аудитории, то есть для конечных потребителей. Потому что конечному потребителю о том, какое количество производится, там, терават или мегаватт, оно, ну, конечно, это классно, да, но оно ничего не говорит. Потому что в результате это происходит та ситуация, как в анекдоте, папа, ты с кем только что разговаривал? Да, знаете, когда там э, сын спрашивает у папы на кухне, говорит, вот я откусил, почему яблоко там, через какой-то период времени ну, оно потемнело. Папа начинает рассказывать, потому что произошла окись э, ферментов, которые находятся в яблоке, под воздействием кислорода, да, железа, оно значит, меняет свой цвет, а сын сидит и говорит, папа, ты с кем только что разговаривал? Точно так же, когда готовим мы свой материал для целевой аудитории, мы должны понимать, для какой аудитории мы это готовим. В противном случае у нас получается, э, э, журналист пытается показать свой богатый внутренний мир. Вот, и это один вариант, да, о том, что, как он много знает. А другой вариант, это то, что он взял э, много интересных цифр, которые были написаны в пресс-релизе или дали в пресс-туре, он это все выложил, э, человек подошел, там, заголовок он прочитал, Прочитал первый абзац, понял, что ничего не понимает. Ну, то есть цифры красивые, названия красивые, но он просто не понимает, о чем там говорит речь. И пошел что-то читать дальше. В результате вот этот кусок как бы вышел нормально. Руководители пристура довольны, потому что это все осветили. То есть, ну, все нормально. Условия выполнены. Компания, которая, соответственно, тоже довольна. А то, что читатель ничего не понял, собственно говоря, это уже как бы говорит, ну, никого не интересует. Тем более, если говорить, что, ну, Коллеги, вы все работаете в изданиях, которые рассчитаны на массового потребителя, да, то вас как раз должен интересовать тот сегмент, который будет повышать количество вашей аудитории и который будет делать вашу аудиторию лояльной к вашему изданию. А это будет происходить только в том случае, когда вы будете давать ту информацию, которая, собственно говоря, интересует вашу аудиторию. То есть, исходя из этого, когда мы пишем и говорим о том, что... Как мы позиционируем материалы, я бы рассматривал тогда три вещи. Первое, это те материалы, которые направлены на специалистов. Да? То есть эти материалы идут в специализированных изданиях и на специализированных сайтах. Это для специалистов. Мы это называем специализированные СМИ. Второе. А, ну, это э, граждане Украины, назовем их так. А если без гражданства... <laughs> Давайте население. Да. <laughs> население Украины. А третье, это вот, вот эта очень интересная фишка, на самом деле, э, в моем понятии она существует. Это органы власти. То есть, на самом деле, как привлечь внимание к проблематике, которая существует. Да? Будет ли читать или не будут читать тот материал, который вы напишете, это такое ну, органы власти или контролирующие какие-то органы, это вопрос. Но если вы сделаете упоминание в этом материале этого органа власти или возьмете у них комментарий, однозначно во всех структурах существуют пресс-службы, которые мониторят прессу. Ваша статья автоматически попадает, собственно говоря, к тому органу, ну, к которому вы хотите достучаться. То есть это органы власти. Продукт ситуации заключается в том, что вот для этих ребят, для органов власти, по большому счету все равно напишите вы специализированным языком или вы напишите понятным языком для читателей там важно просто напросто будет их упоминание и в каком контексте это произойдет то есть положительно или отрицательно просто вам будет гарантировано попадание что в мониторинг органов власти то что вы взяли их ну, сделали упоминание но читатель вам собственно говоря никогда не простит то что он не будет просто читать он просто он, он как он просто не будет читать да когда вы напишите языком, который непонятен, собственно говоря, для них.